всем привет, с вами я, Ярик. Сегодня мы будем, я Халик. Сегодня мы будем опять гонять на моей тащиле. Вроде в прошлый раз мы на УАЗике катались, а сейчас мы катаемся на иномарке. О, они будут задерживать, а мы погнали. Тудум-тудум. Тудум-тудум. Эй, юкады. Пэб. О, класс. Вау. Сейчас многие люди, которые меня смотрят, такие: ностальгия. Потому что это квас, это бочки с квасом. Окей. Вроде 2007-2008 это год игры. Ну, вроде... А нет, 2002. Диско, Барби, 1, 2, 3, 4. И на гаражах, короче. Похабать меня, лосан. Я вспомнил, на гаражах паркурил. Блин, это видео там в соседней комнате, ну, как в коридоре, как бы, мой брат снимает видео. Блин, машина опять сдохла. Почему? Почему в конце каждого видео у меня машина сдыхает? А тут теперь в начале вообще сдохла. Диско! Барби! А! Теперь я ненавижу Волги. Она мне бочину неслась. Блин, меня не посадят, что все, и газон прочее. Я купил новый гелик. У меня машина сдохла. Я вызвал эвакуатор и починю машину. Круто, блин. Давайте на новую машину переходить. Блин! Здесь такой злой. То у меня машина, то эти... Класс, у меня что, дождь пошел. Да. Прикольно. Конечно, не так работает, что новая машина, новый город. Новая машина, старый город. Я хотел вообще внедорожник взять, типа буханки. Но потом решил взять, Жигули. Жигули это отличный вариант. Блин, я обожаю мотор депот.
Блин, у меня машина не поворачивает. У меня машина не поворачивала. Мы сейчас подрифтуем. Махабамия-сан, Одерсан, Одерсан, Чинахания-сан, Бересин, Одерсан. Пузбан, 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 Гуд, мужа моего Кудаку. Я сейчас скоро ракету Катюшу превращу. Потому что я так взорвусь, блин. Хотя не. Нет. Я же говорил, я ненавижу Волги. Я, конечно, автомобиль-то хороший, но я в него ношусь постоянно. Махабамия-сан, Одерсан, Одерсан, Инахания-сан, Бересин, Одерсан, Пузбан, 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 дрифт! Чё? КамАЗ! Чё с КамАЗом? А, нет, с КамАЗом все хорошо. И теперь еще и КамАЗы. Ненавижу! У меня машина... У меня машина не поворачивала. Знаете, почти вот в таком же месте я где-то находил подарок. Ай, блин. А погнали на поезд посмотрим сверху. Вот он, подарок. Вот я его в одной серии нашел. Только эта серия не выходила, у меня на канале. Потому что я ее не смог выложить. Ну и, короче, я там катался на УАЗике. Ну и, короче, нашел этот подарок. Так к нему пробраться нельзя. Нафига тут этот подарок? Я вот скриншотчу на всякий случай. Вдруг это что-то прикольное. Главное, планшет его не выключить. Все, погнали дальше кататься. Нифига себе. Меня она подрезала! Валер, настало твое время! 2002 год в этой игре по названию Мутер де Пут. Нифига я могу озвучивать. Хотите, чтобы я озвучил? Я озвучу. Теперь я заберу Польшу, и теперь никто ее не будет делить. Так что Германия нахер пошла. Кот, ты тоже и пошел. Погодите, мне кот просит на улице. Меня кто-то подбил. Я сейчас взорву. Я из-за того, что меня эта игра просто, злит, из-за того, что постоянно меня влезается или что-то еще происходит, я скоро превращусь в Тополь Эма. Да блин! Вот видите? Я это не подстравил. Ой, не палиться. Тополь. Зато у нас есть самый быстрый супергерой. Флэш. У нас тоже есть супер главный герой. Супер быстрый главный герой. А кто? Как его зовут? Тополь М. А у нас есть супер злодей. Как ему? Танос. У нас тоже супер злодей. Понос. Супер быстрый злодей. Понос. Я заберу тебя, Польша, не беспокойся. Мы не будем тебя делить. Мы не будем. Я машину сломал. Не бойся, Польша, мы тебя заберем. Теперь никто не будет тебя делить. Так что Германия нахер пошла. Да. Можете брать у меня актерское мастерство. Не, в том смысле не запинывать меня из-за таких шуток. Хотя, надеюсь, все подписчики будут согласны со мной. Да. В смысле запинывать меня? Ага. Типа, написать мне в комментариях, можно озвучить мое видео, я озвучу. Германия и пошла. Да. Всем пока.